Итак, всем привет, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как сделать что-то наподобие механического камина. Я не знаю, что произошло с моим модом, и у меня стал Майнкрафт. Короче, в общем, стал обычный Майнкрафт. Извините. Вот, нажимаю на эту кнопочку, он загорается. Нажимаю на эту, он выключается. То есть, где-то мне понадобится. Кирпич. Делаем так. Раз, два, три. Ставим сюда липкий поршень. Адский камень. Сюда. То есть, вот мы поставили сюда адский камень. Вот. Какой-то камень. Вот. Ну, то есть. Ладно, смотрите дальше. Ставим сюда еще один адский камень. Нет, сначала ставьте раздатчик, потом ставьте адский камень. Адский камень, так. И надо еще огненный шар. Так, кидаем сюда огненный шар. Делаем здесь как бы вот так. Сюда редстоун. Сюда кирпич, сюда, так, ставим от раздатчика, так, ставим сюда кнопочку, и сюда кнопочку, нажимаем, и все, камин готов. Все, он готов. И в этом выпуске я бы хотел еще показать тот же самый механизм, но маленько по-другому. Просто нужно перевернуть раздатчик наверх. Сделаем вот так. Не. Так, огненный шар. Нажимаем и... Вот, то есть он летит. Удар. Так, давайте еще раз. Ну, в общем, он летает далеко. Можно так и запустить несколько. Точнее, вылетаю далеко. И также можно сделать так. Можно еще вот так вот сделать. Когда вниз. Вот так. Ставим так, забираем. Ставим вот в эту сторону. Шар, ну, допустим, построим вот напротив, такую как баррикаду, что ли. Все, вот. Спускаемся вниз. И всем спасибо за просмотр, до свидания.